Доброе утро, я Ирина Лисовская, салон Каминов, и сегодня хочу немножко показать вам разницу между чугунными печами, недорогими и дорогими. Если часто люди заходят в интернет и видят, что практически одни и те же, на их взгляд, печи, они стоят в 2-3 раза там, дороже, дешевле, и при этом имеют приблизительно похожие параметры. Там разница в ширине, в высоте может быть 5-8 сантиметров, там 2 киловатта мощности разницы, там и пару процентов от 3 до 5-7 в КПД. Поэтому сегодня хочу показать вам основные нюансы, какие могут быть. Сравнивать сегодня буду на двух моделях. Польская краткий Казак 9 и бельгийская Давре 760 ВД. Почему на них? Потому что они стоят у нас в салоне, потому что они стоят как лучшие представители в своем сегменте ценовом. То есть среди недорогих моделей краткие и по отзывам, и по техническим параметрам, по ценнику. На мой взгляд, очень, если не лучшая модель, то одна из лучших. Давре 760 это такая же история, то есть это самая недорогая и при этом технически хорошая, добротная вещь, правильно сделанная. И в своем ценовом сегменте, при своих параметрах, то есть это самый недорогой вариант, потому что все остальные печи аналогичные, там тот же Йоту, Верман Кастинг, он уже идет за другие деньги. Поэтому как бы она у нас стоит, и мы ее предлагаем. Касательно габаритов, разницы в пользу Довра 760. Вот визуально это так выглядит. На сайтах, конечно, разница видна меньше, но в реальности она такая более существенная. Также у них 5% разницы в КПД у Довре больше и 2 киловатта мощности Довре больше. Откинув габариты этих печей, качество чугуна и дизайн, если говорить о чисто технической разнице, то, конечно, на мой взгляд, основная разница – это система подачи воздуха на горение. Если в недорогих печах, польских вариантах, французских многих вариантах, она организована с помещений, то в дорогих печах, ну не во всех, но в большинстве своем, это патрубок подачи воздуха извне, и потом идет распределение этого воздуха по каналам разным, и я сейчас вам покажу, как. Вот эти две модели, да, это французская Invicta и польская Кратки, они имеют похожую подачу воздуха, и, соответственно, вы видите спереди, снизу и сверху такие рычажки, да, это подача воздуха в камеру горения с помещения. То есть вот вы регулируете заслонкой этой. Это небольшая регулировка, да, то есть сказать, что это большой поток или там можно его отрегулировать. Да, можно, но очень относительно. То есть он подается таким образом через зольник в саму камеру горения. Вторая подача воздуха идет на стекло. Таким образом осуществляется чистка стекла и саму как бы добавочный воздух на горение. В регулировке организовать герметичность в таких системах очень сложно. В дорогих печах есть уже патрубок подачи воздуха извне на горение. Воздух заходит в саму топку. Дальше, и здесь, если открутить этот задний экран, то можно увидеть, идет распределение этого воздуха. Часть подается на заднюю стенку, часть через каналы подается на очистку стекла и верхнее горение, ну и часть подается минимальная там через зольник. Есть такой рычажок, то есть вот эта регулировка осуществляется, подача этого всего воздуха, распределение. Когда вы подводите воздух извне, почему это важно? Это важно, особенно когда вы часто эксплуатируете, пользуетесь печью достаточно долгое, продолжительное время. То есть когда вы берете на отопление, это один из важных аспектов, потому что воздух подается в камеру, обогащенный кислородом, то есть хорошо горят дрова. Вы не сжигаете кислород в помещении, вам комфортно находиться в этом помещении. Кроме этого, получается легче разжечь камин в межсезонье, когда плохие погодные условия. Основным еще моментом есть то, что когда вы подводите воздух извне в камеру горения, у вас отсутствует сквозняк по полу. То есть, когда камин или печь работает, они немного тянут на себя воздуха на горение, и, соответственно, если он остается, забор воздуха с помещения, по полу часто люди жалуются, то есть в доме тепло, а по полу идет холодный воздух, сквозняк, потому что со всех щелей
прибор начинает тянуть воздух на горение. И Казака 9 система очистки стекла осуществляется через вот такую решетку регулируемую и такой карманчик. Воздух с помещения попадает через вот эту щель на стекло. Ну и соответственно так работает система очистки стекла. В самом широком месте это 5 миллиметров. Соответственно, вот почему ее недостаточно для того, чтобы полноценно очищать стекло. Кстати, в Invicti вот эта верхняя подача на стекло уже такая, щель достаточно большая, то есть уже тут можно объективно говорить о том, что тут воздуха раза в 2 или в 3 больше, хотя печь сама по себе меньше. В Довре очень функционально сделана система подачи воздуха. Мало того, что она идет достаточно большим каналом по всему периметру стекла. Спокойно влазят вот пальцы, и объема воздуха, подаваемого на стекло, в разы больше. Получается, воздух, который заходит через патрубок с улицы, он двумя каналами, то есть вот здесь через заднюю стенку он частично нагревается, и потом нагревается через эти два канала, заходит, и нагретый воздух уже поддается на чистое стекло. Ну, реально, это, если вы посмотрите видеоролики в интернете, то это действительно очень хорошо работает, и стекло остается чистым. Понятно, что состояние чистого стекла во многом зависит от того, какие дрова вы используете, как вы зажимаете подачу воздуха. Но если она сделана таким образом, как вот в польской кратке, то какие бы сухие дрова не были, как бы вы не пытались ее отрегулировать, вы не сможете никогда добиться такого эффекта чистого стекла, как в печи Довре 760. Еще один момент удобства эксплуатации есть загрузка дров. Я хочу вам сейчас показать фронтальную загрузку дров, то есть сравнить, какие дрова, сколько можно загрузить через дверь. У Довре 760 есть боковая загрузка дров, это очень удобно, и о ней я сейчас вам расскажу. Если брать обычные дрова, то понятно, что их можно загрузить, достаточно длинная камера у кратки, то есть их можно тут чуть ли не в 3-4 ряда по диагонали, достаточно много загрузить. То есть камера вместительная. Вот такое полено, оно прямо не заходит. Если наискось, то вполне. То есть закинуть его, конечно, можно. В ситуации с фронтальной частью загрузки Довре то же самое, в принципе, как у кратки. Единственное, что удобнее, это то, что все-таки шире фасадная дверь. То есть вот это полено, еще сколько места остается. Сама ширина загрузки 56. У кратки ширина загрузки 38,5. У Довре и у там многих моделей, тоже Йотул, Нордика, у них есть боковая загрузка дров. То есть дверь сбоку, что это дает? То есть даже при горящих дровах вы можете минимизировать как бы вероятность поддымливания, вам не так будет жарко, комфортнее забрасывать дрова. То есть вы не открываете фасадную большую дверь, вы открываете сбоку дверь для загрузки, и при этом достаточно длинное полено любое можете положить в камеру горения. Таким образом минимизировать поддымливание, минимизировать тот эффект, что вам будет очень жарко, бить в лицо, там в руки жар, и подбросить дрова. При этом в горящую камеру можете заложить длинное полено, сейчас я вам скажу, то есть приблизительно там, 60 без вермикулита, ну 55 сантиметров. Во многих дорогих печах есть дополнительные опции, то есть прикрученный металлический кожух сзади, который минимизирует излучение на заднюю стенку, таким образом меньше нагревается задняя стена. Это такой как конвекционная защита получается. Кроме этого, есть в определенных моделях отдельно вытаскивается зольник. Кстати, о зольнике я сейчас вам еще покажу разницу небольшую, которая есть между ними. У кратки он находится в глубине. Конечно, есть элемент немножко неудобства доставать его, потому что он в глубине идет. И если, конечно, вы его там сдвинули, чуть-чуть перекривили, то вам это сложно сделать будет. Надо выровнять, и только потом его достаете. Как бы в самой такой нише дна. У Довре есть два таких основания подзольника, и поэтому, конечно, он достается ручкой, он достается существенно легче за счет ручки.
за счет этих двух направляющих и уплотнительных шнуров, которые на этих направляющих есть. Я желаю всем сделать правильный выбор при покупке печи и купить максимально хорошее, что будет радовать вас годами. Ведь самое главное это то удовольствие, которое мы получаем от всех тех вещей, которые мы приобретаем. И желаю вам не потратить лишнее, но при этом получить максимально хороший продукт.